Это история о Федоре Конюхове, путешественнике, одиночке. Мечтать о путешествиях Федор начал еще с раннего детства. Да, и было ему тогда лет 6-7. Акцёры ўсабляюць на сцэне гісторыю чалавека-легенды. Фёдор Конюхаў – сусветна вядомы падарожнік. Ён на адзіночку здзейсніў 5 кругасветных плаванняў, 17 раз перасёк Атлантыку, адна з экспедыцый на весельнай лодцы, мастак і пісьменнік, святар. Спектакль изначально был создан в рамках БТК «Лаб». Это лаборатория для молодых режиссеров под руководством Руслана Кудашова. Это достаточно известное имя среди кукольников в Петербурге. Тема всей лаборатории звучала как «Личность либо жизнь замечательных людей». Ну и вот мы всей моей дружной компанией выбрали Федора Филипповича Конюхова. Потому что это удивительный человек. Спектакль напоўнены прачуваннямі першага падарожжа і адчуваннямі 15-гадовага юнака, яго імкненнем увасобіць мару і бязмежнай веры ў яе здзяйснення. Галоўныя героі вобразы 3 пакаленняў – маленькі Фёдор, яго дзед і бацька. Как-то переключаешься с одного на другое, на третье, и все вот это вот делаешь, но как-то, зато очень интересно. То есть как-то, для меня как-то и было в чем-то новое что-то, потому что, уже 30 лет служу театру кукол, а такое для меня как-то новое. Поэтому, а что свое вкладывал, естественно, что душу вот в этот образ. Асаблівая увага да візуальнага і музычнага афармлення спектаклю. На экране жываюць малюнкі Фёдора Филипповича, а ў музычным афарбаванні матывы этно. Картины у Федора Конюхова достаточно интересные, красочные, и все на тему путешествий. То есть кораблики должны плыть, луна должна всходить, горы должны раздвигаться. И средством технической обработки этих картин, фотографий, естественно, мы оживили то, что на заднем плане артистов. Падчас прэм'еры аншлаг. Билеты раскупили за несколько дзён. У зале самые маленькие и дорослые глядачи. Спектакль мне очень понравился, поскольку он со смыслом. Я понимал этот смысл, вслушивался в каждое слово. Мне понравилось то, что этот спектакль был в Азовском море, а я на него как раз ездила. То, что мальчик стал путешественником, и он до 68 лет все равно путешествует. Возможно, считается и детским, но для взрослых, кажется, это очень тоже полезная информация, потому что даже многие взрослые люди отказываются от своих каких-то детских мечт. В детстве нужно смотреть кукольный спектакль, но ничего не мешает и взрослым смотреть. Эти спектакли, они тоже нравственные, поучительные и интересные. Адправіцца разам у першае падарожжа Фёдора Конюхова, даведацца, як ён стаў падарожнікам, можна будзе ўжо ў лістападзе. Евгения Мороз, Юрий Блинда, телерадиокомпания «Брест».